Добрый день, дорогие друзья, гости моего канала. Добро пожаловать на канал Эрика Берлин, Deutschland. Никто в украинском правительстве не хочет мира. Они хотят продолжения коррупции, которая позволила им покупать спортивные автомобили, особняки и так далее, выводить ресурсы за границу. Посмотрите, как быстро они все сбегут, когда стена рухнет. Ни один из нынешних украинских чиновников не останется, чтобы отвечать за свои поступки. Они все исчезнут. И вот именно это сопротивление вы сейчас и наблюдаете из-за Зеленского. Украинская политическая и экономическая элита говорит, что он лишает их доступа к тому, что приносило им богатство, а именно к западным ресурсам, которые поступают в страну. Именно поэтому они не любят Зеленского не из-за какой-то позы или принципов, а исключительно исходя из анализа результатов. Можем ли мы продолжать обогащаться за счет поступающего финансирования? Может ли Зеленский выйти, потрясти жестяной банкой и заставить людей положить туда деньги, которые мы потом сможем украсть и обогатиться? Или деньги заканчиваются, и поэтому нам нужен кто-то новый, например, Залужный, чтобы пришел? Знаете, с их точки зрения, Залужный был бы любимцем Запада, и денег стало бы втрое больше, потому что теперь Запад бы сказал: «О боже, Залужный, вот этот человек». Но русским все равно. Они не скажут: «О, ну раз Запад теперь любит Залужного, мы должны уступить». Русские просто будут продолжать войну, пока и Залужный не уйдет. Все украинское правительство коррумпировано, и Россия не собирается иметь с ними дело. Они не будут частью послевоенной Украины, потому что если говорить о коренной причине этого конфликта, то украинская правящая элита и есть эта причина. Им не позволят остаться, им не позволят сохранить свои позиции. Возможно, им даже не позволят проживать там. Возможно, их арестуют, отправят в лагеря, предадут суду или заставят бежать. Но нет, они не будут частью какой-либо послевоенной Украины. Министерство обороны Украины объявило, что они начнут военную подготовку для подростков с 14 лет. Зеленский совсем сошел с ума. На прошлой неделе Зеленский уже предложил военную службу для 61-летних. 61 год. Но этого ему еще мало, потому что у него заканчиваются солдаты, у него большие проблемы с набором. Теперь вместо того, чтобы наслаждаться пенсией, пожилым людям дают оружие и отправляют их на фронт. Если кто из вас думает, что это уже ужасно, 51-летние пожилые люди, то посмотрите на новую новость. Сейчас вам предоставлю газету, где стоит: в Украине уже 14-летних будет обучать сопротивлению. Посмотрите на эти скандальные, вопиющие новости. Украинцев будут обучать национальному сопротивлению с 14 лет. Министерство обороны раскрывает подробности. В Украине в рамках реформы системы военной подготовки для молодежи и студентов цикл подготовки к национальному сопротивлению начнется с 14-летнего возраста. Как сообщает RBC Украина, об этом заявил исполняющий обязанности начальника отдела национальной политики сопротивления Министерства обороны Украины Игорь Корт во время круглого стола Украинского форума. Он напоминает, что государство вместо базовой подготовки по общевойсковой подготовке BCT вводит новую модель – основы национального сопротивления, которые будут охватывать всех граждан, начиная со школьного возраста. Ну, не знаю, как у вас, а у меня просто челюсть отвисла. Уже в моем предыдущем видео я рассказывала, он хочет сделать такую модель Украины, как в Израиле. Сейчас, кстати, о детях. Учение украинских детей от 14 лет, мотивации, готовка в случае чего на фронт, если надо будет. Но это еще не все. Американский телеканал ABC показал недавно обучение детей в Украине азовцами ненависти к россиянам. Обучение убивать. Обучение ненавидеть.
Это детский лагерь, который находится под Киевом, который называют патриотическим. Детский лагерь, созданный азовцами. Американский телеканал NBC показал документальный фильм о детском лагере «Азовец», который функционирует под Киевом. На Украине эту воспитательную базу гордо называют патриотической, но школьников, это наглядно показывают журналисты, учат совсем другому. Под лозунги карательного батальона «Азов» дети проходят военную подготовку и учатся ненавидеть соседнюю страну. Для западного зрителя это стало шокирующей новостью. Алексей Шанев о реакции на методы украинского воспитания. Такие речевки плюс военная подготовка. Чем не возрождение Гитлер-Югенда? Эти кадры недалеко от Киева снял журналист NBC Спайк Джонсон. Лагерь «Азовец», который курируют боевики национального батальона, хоть и называется патриотическим, на деле ничем не отличается от военного. С той лишь разницей, что занимаются в нем не призывники, а школьники, в том числе ученики младших классов. Их там учат, что история украинского народа – это история национально-освободительной борьбы против русских, против Российской империи или против Советского Союза. И поскольку дети совсем маленькие, то, конечно, они очень хорошо впитывают вот ту идеологию ненависти и вражды, которую ей навязывают инструктора в этом лагере. Автор репортажа особо отмечает, что съемка велась недалеко от Киева. Эта географическая подробность имеет важное значение. До переворота 2014 года такие лагеря были только на Западной Украине. Там позиции националистов и запрещенных неонацистов были традиционно сильны. С приходом к власти они начали распространять свое влияние на центральные и восточные области Незалежной. На Западе этот ролик уже произвел эффект разорвавшейся информационной бомбы. Гитлеровская молодежь. Возмутительно. Разжигать ненависть в других – это неправильно. Если уж мы и посылаем деньги в помощь Украине, то они должны закрыть подобные лагеря. Это возмутительно, они же дети. В принципе, сам феномен, он неудивителен. Удивительно то, что BBC обратил на него внимание только сейчас. Эти дети составят потом основу для будущих неонацистских групп, причем в любых случаях, будут они находиться у власти, как сейчас, или нет. В медицинском смысле, конечно, чтобы социализировать выходцев с подобных детских учреждений, нужно будет очень много работать психологом. Смена длится всего 1 неделю, в течение которой детей словно приучают жить как на войне. Вместо благоустроенных корпусов палатки, баню заменяет холодный душ под открытым небом, а кружки и спортивные секции вытеснил курс молодого бойца с ночными тревогами, рукопашным боем и изматывающими физическими упражнениями. А в перерывах лекции на патриотические темы. В основном, кто главный враг Украины. Я приїхав в невоздоровлений табір, наприклад, Орльонок там. Я приїхав в дитячий, військовий, патріотичний табір «Азовець». Удивляет и то, что об этом лагере западные журналисты заговорили только сейчас, хотя «Азовец» появился под Киевом еще летом 2014-го. Сюжеты о нем появились на всех центральных украинских каналах. Организаторы такого отдыха для детей вовсе не скрывали основной направленности. Везде, где только можно, красуются эмблемы карательного батальона «Азов», а его боевики регулярно приезжали в лагерь в качестве инструкторов. Приезжают проводить инструктажи по различным военным процедурам, таким как полоса препятствий, сборка и разборка автомата. Медицинскую помощь проводят врачи Азова. Для зрителей специальный репортаж NBC стал откровением. Раньше подобных тем крупные западные каналы старались избегать во многом из-за позиции «хорошо все, что плохо для России». Но похоже, что европейские и американские политики с каждым днем все больше разочаровываются в Петре Порошенко. Выход в эфир этого ролика эксперты уже называют очередным прозрением Запада. А это означает, что если Зеленский прикажет, то этим подросткам придется воевать на фронте. И многие политические обозреватели, блогеры говорят, немцы, что наш Мерц 100% готов из-за ненависти на Россию, готов сделать похожую модель, если его не остановить. И это показывает, какое плачевное положение у украинской армии, особенно с набором. Сегодня в моем видео я вам покажу, сколько людей в Украине дезертировало, сколько убежали. Зеленский постоянно твердит, что россияне потеряли 2 миллиона солдат, а украинцы только, я в кавычках говорю,
100 тысяч. Это просто черный юмор. Если так мало, где мужчины? Если у него уже безвыходное положение, чтобы призывать детей, подростков 14 лет или 61-летних пожилых людей. Почему же Зеленский приходится мобилизировать пожилых людей от 60 и старше? К тому же, я сегодня вам покажу, что у Украины есть огромнейшая проблема с дезертирством, а также с бегством солдат с поля боя. Украинская депутат Анна Скороход на прошлой неделе в своем интервью заявляет, что более 400 тысяч украинских солдат дезертировали. Она сказала ключевое слово. Вы сейчас услышите. Нельзя обращаться со своим народом, со своими военными, солдатами, как с животными. Люди имеют свойство заканчиваться. Поэтому мы видим провалы на фронте, видим проблемы с мобилизацией, видим проблемы с СЗЧ. Мы также должны понимать, что цифры по СЗЧ, например, на сегодняшний день, они приблизились к 400 тысячам. Это общие цифры, очень многие возвращаются, но очень многие никогда не вернутся, потому что это принципиально. Они сказали бы, нельзя людям, понимаете, которые пошли добровольно, которые 3 года воевали, работали, не видели ни родных, ни близких. Нельзя с ними обращаться как с животными, поймите. Они тоже должны иметь право вернуться домой к своим детям, женам и вообще вернуться к обычной жизни. А отношение к ним вы вернетесь только после победы. Это же только усугубляет ситуацию. Ситуация в украинской армии настолько ужасна, что туда никто не хочет больше идти. И даже ветераны и добровольцы больше не хотят этого. И в этом, друзья, нет абсолютно ничего удивительного. Если солдат находится 3,5 года на фронте, я в одном из видео уже немножко говорила об этом, и ему не дает Зеленский передоха. Вы можете представить. В одном из моих видео я выставляла солдат Украины, которые об этом говорили. Когда дадите нам возможность отдохнуть? На что Зеленский говорил, когда мы выиграем. В то же время его семья, дети и так далее, дети депутатов, депутаты, высокие чиновники, 70% проживают далеко от Украины. Там, где спокойно, прекрасно и чудесно, развлекаясь и обогащаясь. И любой человек, если 3,5 года не видит свою жену и детей, то ты сдаешься, у тебя не хватает сил, и ты дезертируешь. Самое главное, многие из этих солдат говорят, за что мы воюем. Если еще им вовремя не платят, оставляют на произвол судьбы, то любой человек в любой стране мира сделал бы то же самое, когда с ними обращаются как с котом. Анна Скороход, действующая депутатка, только что сделала, пожалуй, самое разрушительное заявление. 400 тысяч украинцев дезертировали. Не уклонисты от военной службы, а мобилизованные солдаты. Мужчины, которые когда-то носили форму, а затем покинули свои подразделения и больше не вернулись. Мы должны осознать, что количество таких случаев достигло 400 тысяч. Прокуратура перегружена, суды не справляются, а военное командование молчит. Это больше, чем дезертирство. Это восстание изнутри и его последствия, человеческие, трагические, необратимые. Скороход рисует картину полного краха. Выгорание на фронте, отсутствие медицинской помощи, никакой ротации, никакой демобилизации. Нет ни демобилизации, ни ротации, ни заботы. Истощенные солдаты выбирают смерть или дезертирство. Их отправляют на войну как машины, а не как людей. Некоторые бегут, некоторые умирают, некоторые исчезают, и многие командиры звонят им напрямую и умоляют о помощи. Командиры звонят мне и отчаянно просят о помощи. Но разоблачителей уничтожают, а не защищают. Сообщения о злоупотреблениях списывают на российскую пропаганду. Их жалобы игнорируются. Их предупреждения клеймят как кремлевскую ложь. Но Скороход не останавливается. Она нацеливается выше, прямо в самое сердце внутреннего круга президента Зеленского. Война приносит прибыль многим, кто находится у власти. Она утверждает, что война намеренно затягивается не для победы, а чтобы избежать выборов.
Потому что если наступит мир, появятся и избирательные бюллетени, а власть имущие могут потерять все. Пока Киев отправляет неопытных, неоплачиваемых мужчин в ад, она говорит, что Россия поступает наоборот. Россия платит новобранцам авансом, а мы предлагаем смертный приговор. Людей затаскивают туда как животных, без подготовки и без оплаты. Нам нужно качество, а не эта массовая мобилизация. Количество вместо качества, хаос вместо командования. В ответ на растущий гнев в обществе Зеленский представил антикоррупционный закон. Но Скорокот высмеивает это как дешевый политический театр. Зеленский спустился с законом, как Мэри Поппинс. Это не была реформа. Это был страх перед протестами. Режим впал в панику и бросил Брюсселю пару подачек. Возможно, самый взрывоопасный упрек – саботаж самого мира. Она утверждает, что члены команды Зеленского разрушили стамбульский мирный процесс изнутри. Я слышала это сама. Они хотят выйти из мирных переговоров. Стамбульский процесс был лишь театром. Настоящие переговоры поставили бы под угрозу их должности. Теперь она требует прекратить фантазии о границах 91 года и принять решение украинским народом, в крайнем случае, онлайн. Прекратите фантазировать о границах 91 года. Такие ключевые вопросы должны решаться народом. Даже онлайн-референдум был бы лучше, чем это. Отвечая на вопрос солдат, которые защищают якобы Украину, Зеленский, сидя в теплом местечке в объятии с Ермаком, имея возможность в любой момент видеть свою семью, легко говорить. Ставлю вам статью о базовой подготовке молодежи от 14 лет, которую в любой момент, если совсем уже будет худо, пошлют на фронт. В статье так и говорится, речь идет не совсем только о военной подготовке, а о мотивации. Вы понимаете? Мотивация. Им компассируют мозги, чтобы они, как зомби, в любой момент, если надо, были высланы на фронт. Согласно новым подходам, цикл подготовки граждан к национальному сопротивлению начинается с 14 лет, в частности через участие в военно-патриотических играх, таких как «Сокол» и «Юра», а также через изучение современного предмета «Защита Украины», который уже внедрен в школах и профессиональном образовании. Здесь речь идет не о военной специализации, а о мотивации и готовности защищать страну. Основы национального сопротивления станут обязательным предметом как для мальчиков, так и для девочек. Те, кто не захочет посещать этот предмет, должны будут покинуть школу, сказал Хорт. Представитель Министерства обороны отметил, что новый подход, в отличие от БЗВП, который преподавался формально и не давал настоящей подготовки, теперь предусматривает практическое участие в обучении, включая обращение с оружием, тактическую и огневую подготовку. Он напоминает, что после окончания учебы граждане должны будут дополнительно пройти базовую военную службу в образовательных учреждениях, которая станет частью их общего образования. Новую модель уже начали внедрять, и, как подчеркивает министерство, она сделает оборону страны устойчивой и масштабной. Даже в СССР была как бы военная подготовка, грубо говоря, но это с этим абсолютно не имеет идентичности. А самое главное, тот, кто это не хочет, пожалуйста, уходи из школы, и ты не получишь образование. Зеленский представляет пистолет к голове детям. Не хочешь – уходи, никакого будущего. Или, в случае чего, обучение и прямиком, если понадобится, на фронт. И все это хотят переукрасить, утверждая, что речь идет не о военной специализации, а, как в старые времена, о подготовке, как у нас учили, мальчиков учили, там, типа, стрелять из оружия, там, девочек медицинскую помощь. И так. Опять полное вранье от Зеленского. И именно сейчас те, кто не верит этому всему, не живите иллюзиями. Именно тогда, когда Украине не хватает больше солдат и они дезертируют, именно в это время Зеленский пускает такой закон. На войне никто не смотрит
тебе 14 лет, или 60, или 65, или 61, появляется риск умереть. Слышали, о чем говорит депутат? И она говорит, что это все игнорируется. Закрывают глаза. Даже депутаты не могут больше молчать. Все это делается, потому что война – это для руководства Зеленского, для его приближенных – это прибыль. И они это боятся. Они боятся выборов и продолжают истязать свой собственный народ, распространять Западу фейки о свободной Украине от россиян, используя и истязая украинцев ради наживы. Зеленский оправдывается. Сначала он снял антикоррупционный закон, потом он его опять ввел, запахло жареным, чуть не выставляет себя спасителем Украины от коррупции. Его правая рука, Андрей Ермак, якобы лично организовал разгром НАБУ и САП не для того, чтобы исправить систему, а чтобы отвлечь все взгляды от Зеленского. И план Ермака сработал идеально. Народ не просто протестовал. Он восстал не против России, а против системы. Зеленский стоит перед камерами после дронового скандала, делает вид, что шокирован, делает вид, что возмущен, делает вид, что именно он, Владимир Зеленский, возглавляет борьбу с коррупцией. Но давайте будем предельно честны. Он не боролся с коррупцией. Он закопал ее, пока она сама не похоронила его под собой. Он точно знал, что происходит. Он знал, куда уходят деньги. И вдруг, только когда Запад это заметил, только когда НАБУ и САП были восстановлены, только когда дела были готовы и началось давление со стороны СМИ, теперь он хочет выставить себя героем? Нет, это не спасение. Это человек, который пытается отмыть руки, когда кровь уже давно засохла. Ведь как ты можешь изображать моральное возмущение по поводу контрактов на дроны, если твоя полиция всего несколько недель назад стаскивала подростков с улиц, превращала футбольные стадионы в тюрьмы и распыляла перцовый газ в лицо матерям, умоляющим за своих сыновей? Как ты можешь говорить о защите демократии, если запрещаешь оппозиционные партии, устраняешь антикоррупционные органы и позволяешь своим министрам воровать миллионы, в то время как проповедуешь миру о свободе? Он это продал, он это превратил в товар. Он построил империю доверия и превратил ее в деньги. Но это доверие исчезло. 31 июля президент Зеленский подписал закон. На бумаге он должен был восстановить независимость высших антикоррупционных органов Украины, НАБУ и САП. Несколькими днями ранее именно эти институты были лишены полномочий. А теперь вдруг их должны восстановить? Он подписал не закон, а признание в том, что вся его система вот-вот взорвется. Речь идет о сотнях миллионов, которые исчезли. Подозрительные офшорные виллы на Кипре, роскошные отпуска в Дубае, бронированные кортежи «Мерседес». И это была лишь верхушка айсберга. Полномасштабная кража военных средств. Деньги из западной помощи, европейских грантов, от американских налогоплательщиков и из кошельков немцев. Выведены через темные контракты, фирмы-однодневки и фиктивные тендеры, в то время как призывники на фронте мерзнут в окопах, без батарей, без бронежилетов, без надежды. Речь идет о взятках до 30%, которые были заложены в расчеты с самого первого дня. Официально речь шла о стандартных оборонных контрактах. Но на самом деле это была мафиозная программа обогащения, прямо посреди проигранной войны. Еще хуже, это был не какой-то отступник-депутат. Это был тщательно отобранный лоялист, человек, который находился под защитой, покровительством и поощрением со стороны Зеленского. Его зовут Алексей Кузнецов, он был не просто причастен, а, по всей видимости, одним из главных архитекторов всей этой системы. Рядом с ним бывший губернатор Луганска, высокопоставленные военные и поставщик дронов, который уже много лет вовлечен в государственные сделки. Доказательства показывают, предложения были не просто завышены. Они изначально были устроены так, чтобы взяточничество было заранее предусмотрено. Как можно вести войну, если собственное командование истощает систему изнутри? Если поставка дронов финансирует не твое выживание, а чью-то роскошную виллу? За каждый дрон, закупленный по завышенной цене, солдат не получал ничего. За каждый посреднический гонорар на одной из передовых заканчивались электричество, защита или кровь. Они обокрали не только солдат. Они украли веру. Команда Трампа уже давно знала, Зеленский стал обузой. Слишком громкий, слишком отчаянный, слишком грязный.
Все, что им еще было нужно, это повод. И теперь он у них был. А потом Зеленский выдернул вилку из розетки. Трамп назвал это позором. Джей Ди Венс предупредил, что это только начало. Хочу вам показать одно видео, в котором украинский политик, который очень часто показываю на моем канале, который говорит, ну, просто для меня вот действительно отличные вещи из-за того, что он открывает всю правду о своей стране, раскрывает всю грязь о Зеленском, не находясь в Украине. Политик вынужден был уехать в Китай, потому что за всю правду ему угрожали. Тот же самый Зеленский. И вот он говорит клевые вещи. В то время, когда по Зиле плачет тюрьма, как говорится, кому война, кому мать родная. В то время, когда Зеля призывает скоро будет 14-летних, и все дело идет к этому, и уже будет призывать 61-летних, у России, по сравнению с Украиной, все шик. Они независимы от оружия других стран, от подачек других стран, он говорит. В России самая низкая безработица за историю. Россия, в отличие от нас, воюет своим оружием, а не тем, что ему насыпят. Экономика переходит на военные рельсы, и у них самый низкий уровень безработицы за всю историю на сегодня. Из-за высокого спроса на отраслевых специалистов растут зарплаты и доходы домохозяйства. И это, в свою очередь, уже приводит к росту внутреннего потребления, а значит, стимулирует производство. Понимаешь, идет запуск экономики. И, казалось бы, те санкции, которыми обещали Россию добить, сделало ее сильнее. Заставил капиталу назад возвращаться. В общем, Путин должен сказать Байдену спасибо, на самом деле, за все, что произошло. И Украина с сопоставимым потенциалом с Францией на начало 90-х стала самой бедной страной в Европе. Зато появились олигархи, нищее население и уничтожены целые отрасли. В этом вопросе в экономике ситуация как с сообщающимися сосудами. Если где-то прибыло, то где-то, значит, однозначно убыло. Если олигархи нажили в результате аферы с приватизацией огромные деньги, значит, ровно столько потеряло государство и мы с вами. Вот вам Запад. Пример, доказательство, что делают ваши санкции. А вы своими санкциями гробите свою собственную страну, лишая ее всего. Я такой примитивный сейчас пример вам предоставлю. У нас в этом году очень холодное лето. Я выпускала шорт, короткое видео. Не только холодное, очень влажное. Столько дождей. У нас часто ни осенью не было, ни весной. Честно, у нас говорят апрельская погода. Или осенняя погода, можно сказать, уже октябрь-ноябрьская погода. И так постоянно, кроме одной недели, все вместе взятое за целое лето. Даже покажу примеры. Ребят, я вам говорила, что у нас аномальный холод. Плохо видно, 15 градусов днем, ночью 12. Вот смотрите, 12. И не топят. Это же ненормально, экономят. Экономят из-за принципа, чтобы не покупать у России никогда в жизни электроэнергию, но мучить своих граждан. Жить в таком ужасном... Кстати, хоть солнышко вышло наконец-то. Это за 1,5 месяца первый раз так сильно. Но холодина. Мы почти все лето жили в мраке и во влажности, катастрофической влажности, без отопления. Вы скажете, какое отопление зимой? А если у вас 12 градусов, сейчас даже я вам покажу, 12 градусов ночью, при очень большой влажности. А в Германии очень много старого фонда. Мало строится новых домов. В основном эти дома или приват, то есть продать, строятся, или беженцы, иммигранты. Я, например, живу в старом фонде. У меня стиральная машина без сушки. Я всегда, уж летом всегда, свое белье выставляла на балкон или в ванне. Но в ванне-то нет отопления. По 5-6 до недели белье влажное. Вы представьте. Влажность накапливается. Неприятный запах начинается. Некомфортно жить.
И все это делается почему? Все делается во вред своего собственного населения. Так же, как же Зеленский делает, все делается во вред своего собственного народа. Когда страна все делает во вред своему собственному народу из-за идеологии какой-то и каких-то идей. Почему я все это говорю? Потому что не отапливается, экономят на этом. Не отапливается. Раньше у нас, если было 12 постоянно констант, 12 градусов ночью, днем 15, 17, у нас топили. От 15 уж точно. Теперь, по крайней мере, вот у меня в квартире не топят, а мы платим бешеные деньги. 1000 евро за 70 квадратных метров. Не шикарная квартира, не новый фонд. Это только квартира, не электроэнергия еще. Я согласна платить электроэнергию, но надо же экономить. А откуда? Ведь наша страна полностью блокировала на десятилетия, не знаю, насколько вообще, пока у нас наше правительство будет у власти, блокирует электроэнергию из России на года вперед. Где логика? Она делает только хуже своим собственному народу. Многим необходимо жить в сухом помещении, а не постоянно влажном помещении. Даже речь идет не о холоде, а о влажности. Им пофигу все. Но они гордо говорят, мы никогда не будем покупать у России электроэнергию, газ. Лучше пусть мы будем страдать. Но страдают-то простые люди, а не наши тоже элита. Причем какая элита? Многие из них даже без образования. Вы гробите Европу. Народ. Везде проблемы, начиная от больниц. Это независимо от врачей. Это все происходит из-за нашего руководства. Что творится? Это я могу бесконечно рассказывать, потому что, к сожалению, я очень много по больницам. Что я вижу, это просто трэш. И что было даже год тому назад, это нельзя даже сравнить. Магазины закрываются, фабрики переезжают или закрываются, банкроты. Отопления уже даже нет. В холод. Если ты живешь 300, скажем, 20 дней в году или 330 дней в году во влажном климате, и еще тебе его не отапливает, говоря, мы живем в летнем сезоне, сейчас летний сезон. 2 года тому назад об этом не говорили. Включали автоматически отопление. Зная, что влажность постоянно без отопления приносит ущерб тоже квартирам. Но на это тоже наплевать. Слава богу, сейчас вышел закон, что хоть что-то продвигается, что уже дальше так не можно, потому что беженцы, только что было по-немецки, я слушала немецкий канал, и они говорили, сколько миллиардов в год идет только на украинских беженцев. Из них до сих пор только 30% работают, скоро 4 года. Это молодежь. От правды-то не уйдешь. В предыдущем видео рассказывала, что очень многие ухватились за эту идею от нашего баварского бюргомистра, который сказал, что необходимо, хватит кормить беженцев, надо убрать всем пособия. Нам не хватает. Это миллиарды, которые не хватает для собственного народа. Построить дома, построить дороги, все разрушено. И баварский бургомистр, когда затронул этот вопрос о беженцев из Украины, посыпалась наша политика, как вы можете. Но хотя бы приняли решение о том, что новые беженцы не будут получать больше социальные пособия. Это хоть что-то. Хотя я считаю, все равно это неправильно, когда многие люди выживают. Я надеюсь, вам было со мной комфортно, интересно. Не забывайте ставить лайк за мою работу. Это помогает в развитии моего канала. Это мотивирует меня. Тоже ваши подписки, просмотры, лайки в тяжелое время для меня, которое я живу между больницей и домом. Постоянно. Последнее время
Тем не менее, я стараюсь продолжать работать, поэтому убедительно прошу, не забывайте ставить лайк. А те, кто тут случайно зашел на мой канал, я буду очень рада новым друзьям, подписчикам. Всего самого наилучшего. Из сердца к вам, ваша Эрика. До новых встреч. Пока.